Здравствуйте, дорогие друзья! В рамках 12-й международной акции «Читаем детям о войне» предлагаем вашему вниманию рассказ «Необычная операция» Сергея Алексеева. Поражался Макапка Зяблов. Непонятно, что-то творилось у них на станции. Жил мальчик с дедом и бабкой недалеко от города Суджи, в небольшом рабочем поселке при станции Локинской. Был сыном потомственного железнодорожника. Любил Макапка часами крутиться около станции, особенно в эти дни. Один за одним приходят сюда эшелоны, подвозят военную технику. Знает Макапка, что побили фашистов наши войска под Курском. Гонят врагов на запад. Хоть и мал, да с умом Макапка. Видит, приходят сюда эшелоны. Понимает, значит здесь, в этих местах намечается дальнейшее наступление. Идут эшелоны, пыхтят паровозы. Разгружают солдаты военный груз. Крутился Макапка как-то рядом с путями. Видит, новый эшелон пришел. Танки стоят на платформах. Много. Принялся мальчик танки считать. Присмотрелся, а они деревянные. Как же на них воевать? Бросился мальчик к бабке. Деревянные, шепчет, танки. Неужто? Сплеснула руками бабка. Бросился к деду. Деревянные, деда, танки. Поднял старый глаза на внука. Помчался мальчишка к станции. Смотрит, снова идет эшелон. Остановился состав. Глянул Макапка. Пушки стоят на платформах. Много. Не меньше, чем было танков. Присмотрелся Макапка. Так ведь пушки тоже никак, деревянные. Вместо стволов кругляки торчат. Бросился мальчик к бабке. Деревянные, шепчет, пушки. Неужто? Сплеснула руками бабка. Бросился к деду. Деревянные, деда, пушки. Что-то новое, молвил дед. Много непонятного творилось тогда на станции. Прибыли какие-то ящики со снарядами. Горы выросли этих ящиков. Доволен Макапка. Здорово сыпят фашистам наши. И вдруг узнает, пустые на станции ящики. Зачем же таких-то целые горы, гадает мальчик. А вот и совсем непонятное. Приходят сюда войска. Много. Колонна спешит за колонной. Идут открыто, приходят засветло. Наши идут, голосит Макапка. Легкий характер у мальчика. Сразу познакомился с солдатами. До темна все крутился рядом. Утром снова бежит к солдатам. И тут узнает, покинули ночью эти места солдаты. Стоит Макапка, опять гадает. Не знал Макапка, что применили наши подсуджи военную хитрость. Ведут фашисты с самолетов разведку за советскими войсками. Видят, приходят на станции эшелоны, привозят танки, привозят пушки. Замечают фашисты и горы ящиков со снарядами. Засекают, что движутся сюда войска, много. За колонной идет колонна. Видят фашисты, как подходят войска, а о том, что ночью незаметно отсюда они уходят, об этом враги не знают. Ясно фашистам. Вот где готовится новое русское наступление. Здесь, под городом Суджи. Стянули под Суджи они войска, на других участках силы свои ослабили. Только стянули, и тут удар. Однако не под Суджи. В другом месте ударили наши. Вновь победили они фашистов, а вскоре и вовсе разбили их в Курской битве.